наш зал. Посмотрите, какие вы все красивые, нарядные. В красивых платьях, мальчики в красивых рубашках. Сегодня к нам пришла осень. Мы простились с теплым летом. Уже осень к нам пришла. Золотисто-красным цветом все раскрасила она. Так давайте осень позовем в гости. Станет все вокруг чудесней. Осень, мы тебя ждем, скажите, ребята. 3, 4. Осень, приходи! Да. Какая красивая Слышу, слышу! И спешу! Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Я осень золотая! Здравствуй, осень золотая! Наши ребята к твоему приходу приготовили тебе подарок. Мы хотим станцевать для тебя танец. Спасибо вам, ребята! Вы какие молодцы! Теперь присаживайтесь на свои места, ребята! Ой, ребята, тише, тише! Что-то странное я слышу! Кто там голос подает? Кто же в гости к нам идет? За осенним ветерком. А куда я попал? В садик к нам пришел, да? Здравствуй, лесовичок. Хорошо, что ты к нам попал. Сегодня у нас осенний праздник. Да же, дети? Да. Что у тебя там в корзиночке? Да вот, бежал за ветерком и по лесу собрал. Не могу разобраться, от чего. Помогите мне, ребята, разобраться, что я собрал же в лесу. Помогите мне, ребята. Помогите. Так, ребята, в этой корзинке грибочки, в этой корзинке шишечки. Давайте собирать. До свидания. И пора и мне тоже уходить. Подожди, пожалуйста, осень золотая. Наши ребята еще кое-что приготовили для тебя. Мы хотим вам, тебе, станцевать
танец. Хорошо, мои друзья, я с вами еще немножко побуду. Присаживайся, пожалуйста, на стульчик. Я всех благодарю и до свидания всем говорю. Я ровно через год приду, когда мой черед придет. До свидания, ребята! До свидания, ребята! Ребята, попрощалась с нами осень, но мы грустить не будем. Впереди нас ждут новые праздники, впереди нас ждет красавица зима. Ребята, до свидания, до новых встреч!